Словами тяжко. Получится не любыми. Мне страшно нужно, чтобы меня любили. Не чтобы ругали, мучились и страдали, а чтобы где-то пели, где-то ждали. Не чтобы меня, кляня и закон, бросались. Не чтобы писали, а чтобы со мной спасались от страшного сна, от горести, от боли, от ссоры с собою, от чьей-то чужой любови. Я слабых утешу, бальзам на цужу ранимых. Мне страшно нужно, чтобы меня хранили, хвалили за дело, ругали бы за обновки, чтоб рядом со мной стояли на остановке. Не чтобы бледнели, видя меня не с теми, не чтобы в постели, ведь я же не о постели, не чтобы меня пластали на покрывале, чтобы со мною яблоки воровали. Храни меня, славный Бог, от любой печали. Мне страшно нужно, чтобы меня встречали с работы, чтоб на ночь ласково целовали, чтоб рано утром дверь за мной закрывали. Я вряд ли стану лучше, исправлю что-то. Я вряд ли буду готовить, стирать и штопать. Я буду бояться мышей, темноты и крови. Но если нас поймают, то я прикрою. Бог придумал летать воробью, оленю придумал бежать, огню пожирать поленья, змее ползти, раздвигаясь с хвостами зелени. Меня хорошими снами служить твоими, хранить твое имя, красивое твое имя. Я знаю это, не знаю только, зачем мне такое простое это предназначение. Я выйду из дома, руки в карманы суну. Мороз рисует на лужах смешной рисунок. Распахнуто утро зорками голубыми. И мне так нужно, чтобы меня любили. Спасибо. А на этой оптимистичной ноте я хочу объявить второй...